We are reading from Srimad Bhagavad Gita, chapter number 4, text number 34. Сегодня мы читаем Бхагавад Гиту, 4 глава, 34 стих. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Тадвиди пранипатена. Парипрашнена севая. Упадекшьянти те гьянам. Гьянинас татвадаршинаха. Translation and purport by Srila Prabhupada. Just try to learn the truth by approaching a spiritual master. Inquire from him submissively and render service unto him. The self-realized souls can impart knowledge unto you because they have seen the truth. Purport. The path of spiritual realization is undoubtedly difficult. The Lord therefore advises us to approach a bona fide spiritual master in the line of disciplic succession from the Lord Himself. No one can be a bona fide spiritual master without following this principle of disciplic succession. The Lord is the original spiritual master, and a person in the disciplic succession can convey the message of the Lord as it is to his disciple. No one can be spiritually realized by manufacturing his own process, as is the fashion of the foolish pretenders. In Bhagavatam 6.3.19 says, Dharman tu sakshat bhagavat pranitam. The path of religion is directly enunciated by the Lord. And therefore, mental speculation or dry arguments cannot help lead one to the right path, nor by independent study of books of knowledge can one progress in spiritual life. One has to approach a bona fide spiritual master to receive the knowledge. Such a spiritual master should be accepted in full surrender, and one should serve the spiritual master like a menial servant, without false prestige. Satisfaction of the self-realized spiritual master is the secret of advancement in spiritual life. Inquiries and submission constitute the proper combination for spiritual understanding. Unless there is submission and service, inquiries from the learned spiritual master will not be effective. One must be able to pass the test of the spiritual master. And when he sees the genuine desire of the disciple, he automatically blesses the disciple with genuine spiritual understanding. In this verse, both blind following and absurd inquiries are condemned. Not only should one hear submissively from the spiritual master, but one must also get a clear understanding from him in submission and service and inquiries. A bona fide spiritual master is by nature very kind toward the disciple. Therefore, when the student is submissive and is always ready to render service, the reciprocation of knowledge and inquiries becomes perfect. Чтобы узнать истину, вручи себя духовному учителю, вопрошай его смиренно и служи ему. Осознавшие себя души могут дать тебе знания, ибо они узрели истину. Комментарий Шрилы Прабхупады. Путь духовного самоосознания, без сомнения, очень труден.
Поэтому Господь советует нам найти истинного духовного учителя, принадлежащего к цепи наставников, которая ведет начало от самого Господа. Того, кто не принадлежит к такой цепи, нельзя считать истинным духовным учителем. Первым духовным учителем является сам Господь. И человек, получивший это знание по цепи духовных учителей, способен передать своему ученику слова Господа в неискаженном виде. Природу Духа нельзя постичь, выдумав для этого собственный метод, как это делают невежественные шарлатаны. В Бхагаватам 6.3.19 сказано: «Дхармам ту сакшат Бхагават пранитам». Путь религии указывает людям сам Господь, поэтому философские рассуждения и бессмысленные словопрения не приведут человека на верный путь. Нельзя достичь духовного совершенства и с помощью самостоятельного изучения священных книг. Чтобы получить знания, необходимо найти истинного духовного учителя. Ученик должен беспрекословно выполнять все указания духовного учителя, отбросив гордыню, служить ему, не гнушаясь даже черной работы. Секрет успеха в духовной жизни заключается в умении удовлетворить осознавшего себя истинного духовного учителя. Пытливость и смирение — вот два качества, одинаково необходимые для того, чтобы постичь духовную науку. До тех пор, пока мы не станем послушными слугами истинного духовного учителя, наши вопросы к нему не принесут желаемого результата. Каждый должен пройти через проверку, устроенную духовным учителем. И когда учитель убедится в искренности ученика, он немедленно благословит его и откроет ему истинное духовное знание. В этом стихе Господь отвергает как слепое следование учителю, так и обращение к нему с бессмысленными вопросами. Надо не просто смиренно внимать духовному учителю, но и, став его послушным слугой, задавая ему вопросы, составить ясное представление о духовной науке. Истинный духовный учитель всегда добр к ученику, поэтому если ученик послушен и с готовностью служит учителю, он получит от него ответы на все вопросы и сможет обрести совершенное знание. Shri Guru Shri Jata Bada Kamala Shri Guru Vaishnavam Shcha Shri Rupa Sagrajata Sagana Raghunatan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Zavadutam Parijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanvitamscha. So, why should we practice Krishna consciousness? Итак, почему нам следует практиковать сознание Кришны? Why not just make money and enjoy it? Ведь можно просто заработать денег и наслаждаться. Why would one want to practice Krishna consciousness? Почему же мы хотим практиковать сознание Кришны? The answer is very simple. Ответ очень прост.
Simply making money and enjoying your senses. It may appear to be very nice. Может показаться, что зарабатывание денег и наслаждение своих чувств — это очень так замечательно. It's not very nice. Но в действительности это не так уж и очень замечательно. Why? What's the difficulty? Почему? А в чем же сложность? В чем трудность? Because it's not you. Поскольку это не вы. You're not the body. Вы не являетесь этим телом. So if you give your life simply to serve your body, what do you have at the end? Поэтому, если вы посвятите свою жизнь служению своему телу, то что вы получите в конце? You have nothing. В конце ничего не получится. Even if you become a multi-billionaire. Даже если вы станете мультибиллионером. Even if you become a powerful politician. Даже если вы станете очень могущественным политиком. A famous professor or rock star. Известным профессором или рок-звездой. Or athlete. Или... What is the benefit of all of these temporary positions? Или каким-то известным спортсменом, то что принесет вам это положение? By the laws of nature, you're dragged back down to the animal kingdom in your next life. В конце концов, по закону природы, вы будете стянуты вниз в животную форму жизни. Just like the first prime minister of India, Mr. Jawaharlal Nehru. Подобно первому министру, премьер-министру Индии Джахарвал Неру. When astrologers said that he had become a dog in Scandinavia in his next life. Один астролог вычислил его гороскоп и сказал, что он в следующей жизни стал после смерти догом в Скандинавии. That he was one of two dogs of a Scandinavian gentleman. И он стал одним из двух догов, которые были у одного джентльмена в Скандинавии. He had to share the, with the other dogs, you see. То есть таким образом, he couldn't even be top dog. Таким образом ему пришлось разделить участь второго дога, то есть он даже он не стал первым догом. He had to share with another dog. То есть ему пришлось разделить миску со вторым догом. So what is the advantage of being a big prime minister? A big rock and roll star, a big millionaire. In your next life, you become a dog. What's the value of it? Поэтому в чем же преимущество быть премьер-министром, рок-звездой или мультимиллионером, если в следующей жизни вы можете стать просто-напросто догом? Better to achieve that position that can never be taken away. Намного лучше достичь такого положения, которое вы никогда уже не утратите. Not that you have to become собака, свинья, верблюд, осел in your next life. А не так, что у вас есть вероятность стать в следующей жизни собакой, свиньей, верблюдом или еще кем-либо. Or мусика. Is it mouse, huh? Yeah. Или мышкой. And мусика in Russian? Same thing in Sanskrit. Мушка. In Sanskrit, мушика. На санскрите мушика. See how Russian and Sanskrit. Посмотрите, как русский и санскрит очень созвучные языки такие. So, if you take to the path of Krishna bhakti, таким образом, если вы становитесь на путь Кришна бхакти, then you're accumulating the greatest asset. Тогда вы обретаете самое величайшее обретение. То есть это самый драгоценный бриллиант, и он стоит больше, чем все рубли вместе взятые. More valuable than political power. Он намного более ценный, чем политическое могущество. More valuable than fame. Чем слава. What is that asset? Бхакти. И что же это за драгоценность? Это бхакти. Бхакти is the greatest asset. Бхакти — это величайшее достижение, величайшая драгоценность. Because bhakti is the only asset which is transferable. Поскольку это единственная драгоценность, которую можно трансформировать. There is no other asset that is transferable. Все остальные ценности. Only bhakti can be transferred when you leave this body. Только бхакти и оно остается, сохраняется. Только эта драгоценность сохраняется с нами, когда мы оставляем это тело. Only, все остальные драгоценности не сохраняются. Только бхакти вы можете забрать вместе с собой в момент смерти.
This is why if you don't cultivate bhakti, you're throwing your life down the drain. Поэтому, если вы не культивируете бхакти в течение своей жизни, то всю свою жизнь вы просто спите. That's why one should practice Krishna consciousness. Именно поэтому следует практиковать сознание Кришны. Because Krishna consciousness means to cultivate bhakti. Поскольку сознание Кришны означает то, что мы культивируем бхакти. So what is that bhakti anyway? Что же это за бхакти в любом случае? Bhakti means pure love. Бхакти означает чистая любовь. In this material world there is no pure love. В материальном мире нет чистой любви. What we call love, actually, it is nothing but lust. То, что мы называем любовью, является ничем иным, как вожделением. We sing, I love you, I love you, I love you. Мы поем, я люблю тебя, я люблю тебя, я люблю тебя. But actually, we just want to enjoy you. That's. Но в действительности это означает, что я просто хочу наслаждаться тобой сексуальными наслаждениями. The love of this material world is cheating business, simply cheating. Любовь в этом мире — это просто обманный бизнес. Real love means selfless service. Истинная любовь означает бескорыстное, беззаветное служение. I want nothing for myself. Которое не ожидает ничего для себя взамен. I simply want to give, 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 give. Я хочу просто давать, давать и давать. That is love. Вот это любовь. That love becomes activated when we reconnect the individual self with the supreme self. И вот эта любовь возрождается, когда мы воссоединяем свое истинное я с высшим я. Some people argue there is no God. Кто-то может утверждать, что нету Бога. There is no supreme self. Что нету высшей личности. But I ask you this question. Но я задам вам такой вопрос. Is that logical? Это разве логично? If there's no supreme self, that means that everybody is equal. Если нету верховной личности, то получается, что все равны. What are the different opulences? What are the different opulences? Но каковы же различные достояния? Power. Могущество. Beauty. Красота. Renunciation. Отречение, отреченность. Knowledge. Знание. Wealth. Богатство. Fame. Слава. These are the opulences. Таковы достояния. So if everybody is the same, и таким образом, если все равны, все then одинаковы, everyone has the same amount of power, то по логике у всех должно быть одинаковое количество могущества, силы, the same amount of beauty, одинаковое количество красоты, the same amount of renunciation, одинаковое объем или количество отреченности, знания. The same amount of wealth, также богатство у всех должно быть поровну. The same amount of fame. И у всех одинаковая должна быть слава. So is that the fact? Но это разве факт? Everyone has the equal amount of these things? Разве у всех всего этого поровну? Is everybody equally powerful? Разве все одинаково сильны? Is everyone equally beautiful? Разве все одинаково красивы? No. Нет, конечно. Some people are more strong, some people are weak, some people are rich, some people are poor. Некоторые люди сильнее, некоторые слабее, кто-то богаче, кто-то беднее. Some people are beautiful. Кто-то красив очень. Some people are ugly. Кто-то просто уроден. That's the reality. Это реальность. Therefore, not everyone is the same. Поэтому не все, никто не является одинаковым. Somewhere there's a person who's more powerful. Иногда человек является более могущественным, than anybody else. Более могущественным, чем другие. Somewhere there's a person who's more beautiful than anyone else. Какая-то личность является самой прекрасной по отношению к другим. Somewhere there's a person who's more renounced than anyone else. Также есть личность, которая является самой отрешенной по отношению к другим. Somewhere a person who's more famous. И есть личность, которая самая прославленная. Someone more knowledgeable. И есть личность, которая обладает величайшим, самым большим объемом знания. Someone more wealthy. И самая богатая личность есть.
So when you find that person who succeeds all others in the possession of these opulences. И таким образом, если вы найдете ту личность, которая обладает в превосходной степени всеми этими шестью достояниями, that is the supreme person. И эта личность является верховной личностью. If you want to deny the existence of the supreme person, as the atheists do. И если вы захотите отрицать существование этой верховной личности, подобно атеистам, that means you're saying everybody is equal. Это означает, что вы утверждаете, что все равны. But that's completely absurd. Но это в действительности полностью абсурдно, that everybody is equal. Что все равны. Everybody has different amounts of these opulences. Потому что у каждого человека, у каждого существа есть различное, совершенно отличное количество этих достояний. So the reality is, таким образом, реальность такова, that supreme person is the source of all existence. Что эта верховная личность является источником всего существования. He is the origin of our very being. Она является источником, корнем нашей сущности, всего нашего существования. So each one of us has a relationship with that supreme person. И таким образом, тот, кто обладает этими взаимоотношениями с этой верховной личностью, he is the energetic. And we are the energy. То есть каковы наши отношения с этой личностью? Он является источником энергии, а мы являемся энергией. So now each one of us has a choice. И также у нас есть выбор. Do you want to reconnect with that supreme person or not? То есть выбор заключается в том, хотим мы воссоединиться с этой верховной личностью, либо нет. You have that choice. И у нас есть такой выбор. Whether you want to reconnect with that supreme person or not. Хотите вы воссоединиться с этой верховной личностью, либо нет? If you do, если да, если вы хотите, you will be energized beyond your wildest dreams. То вы будете заряжены всевозможными энергиями, которые вы только могли себе мечтать. And if you don't, но если вы не хотите, you'll be struggling alone. То вам придется сражаться в одиночку. Through the cycle of birth and death. В круговоротах рождения и смертей. You may have a very beautiful lamp. Например, если у вас есть замечательная красивая лампа, but if it's not plugged in, но если она не подключена к розетке, how much illumination will it give? Сколько освещения она будет давать вам? Zero. Ноль. But when it's plugged in, но когда она включена, подключена к розетке, it'll light up the entire room very nicely. Она освещает всю комнату очень хорошо. So do you want to be dead? Поэтому, если вы хотите быть мертвым, or do you want to be illuminated? Или хотите сиять, choice is yours. То выбор за вами. If you want to be illuminated, you got to plug in. Если вы хотите сиять, то вам необходимо будет подключиться. You have to connect with that powerhouse. Нужно будет подключиться к этой электростанции. This is something you can do in any situation. Это именно то, что вы можете делать в любой ситуации. You can be with the spiritual master, or he can be absent also, it doesn't matter. Вы можете быть рядом с духовным учителем, или он может быть очень далеко, это не имеет значения. The spiritual master teaches his disciples how to connect with the supreme person. Духовный учитель обучает своего ученика, как прийти в контакт с верховной личностью Бога. His instruction is all you need. И его наставление всегда уникальны. He teaches you exactly what you have to do to connect with that supreme powerhouse. И он обучает вас непосредственно именно тому, каким образом вы можете подключиться к этой электростанции. И вы должны это сделать. Follow his instructions. Следовать его наставлениям. And then you're connected with the supreme person. И тогда вы будете в контакте с верховной личностью. Then you're energized. И тогда вы будете заряжены. Then you are liberated. И тогда вы будете освобождены from the cycle of birth and death. От круговорота рождения и смертей. Rupa Goswami is very nicely stated. Рупа Госвами замечательным образом утверждает in the Bhakti Rasamrita Sindhu. Bhakti Rasamrita Sindhu. Iha yasha harer dashe karmana manasa gira
Николас Вапьябасасу Дживан Мугдасу Учитей. One who engages in the transcendental loving service of Lord Shri Krishna. Тот, кто занят преданным любовным служением Шри Кришне. With his body, mind and words. Своим телом, умом и словами. Is a liberated soul. Является освобожденной душой. In all conditions of material existence. При любых обстоятельствах материального существования. Spiritual master may be physically present. А духовный учитель может физически присутствовать. Spiritual master may not be physically present. А также духовный учитель может не присутствовать физически. Because that disciple has engaged himself or herself with body, mind and words in the service of Krishna under the order of the spiritual master. Но поскольку ученик духовного учителя занимает себя преданным служением по указаниям духовного учителя, that disciple is already liberated. То такой ученик становится освобожденным. They may have a material body, и у него может быть материальное тело, but they don't identify with it. Но он не отождествляет себя с этим телом. They simply use that body in the service of Krishna. Он просто использует это тело в служении Кришне. Until it drops dead. Пока оно не помрет. And they keep on doing their service. Но и он продолжает выполнять свое служение. If you're driving a car and it gets old and worn out, what do you do? Если вы ведете машину, то you get a new car, that's all. То вы едете, если она поломалась, то что вы делаете? Вы просто пересаживаетесь think, в новую well, машину. My car is old now, I can't drive anymore. Вы не сидите в этой машине и не думаете, ну вот я водитель, моя машина поломалась, я ничего не могу делать. Вы просто пересаживаетесь в новую и едете дальше. No, you just get a new car, that's all. Просто есть новая машина, и все, и вы едете. So for devotee, death is no big deal. Точно так же для преданного это... Just means getting a new body, that's all. Это не проблема получить новое тело. Просто новое тело и все. Either a new material body, новое материальное тело. Or a spiritual body. Или новое духовное тело. And either way, it's an improvement. В любом случае, это улучшение. Just like my present body, I may be blind, I may be deaf, I may have arthritis, so many problems with it. Как, например, в теперешнем теле моем... я могу быть немного слепым, могут быть болезни какие-то. So leaving my body, it's good news. Wow, this is great. И оно меня ограничивает, поэтому оставить это тело — это очень хорошая новость. Это здорово, вау. Get a brand new body. То есть я получу классное новое тело. Good ears, good eyes, good joints, everything good. Хорошие уши, хороший слух, хорошие глаза, то есть все хорошие инструменты для служения. Все. So devotee, death is ecstatic, actually. Поэтому смерть для преданного — это просто экстаз. Recently, one of my god brothers, he left his body. Просто посмотрите, как мои духовные братья оставляют тело. Грахила Прабху. He was dying from cancer. Как мой духовный брат. Was he lamenting? Грахила Прабху, он оставил тело от рака. Did he feel sorry for himself? Oh no, I have to die. И он был очень счастлив, но он, то есть он не чувствовал себя так вот, он не сокрушался, ой, какой кошмар, я умираю. He said he felt sorry for us that we had to stay. Он сокрушался о нас, что мы так вас жаль, что вы здесь еще остаетесь. So actually, to become Krishna conscious is liberation. В действительности, быть сознающим Кришну — это истинное освобождение. You become fearless. И вы становитесь бесстрашным. Abhaya. Abhaya. Even that which is most fearful. Даже сейчас самое что-то ужасное. Death. Смерть. No longer fearful. То есть это самое страшное, и это не пугает. So just see how wonderful is this Krishna consciousness. Смотрите, как замечательное это сознание Кришны. One has to find out what is the means of becoming Krishna conscious. Поэтому попытайтесь понять, осознать, что означает быть сознающим Кришну. This is the purpose of your human life. Это цель, это смысл человеческой жизни. If you don't take up Krishna consciousness, you know what you are. Если вы не принимаете сознание Кришны, вы даже не знаете, кто вы такой. You're simply an animal, that's all. Вы просто животное, вот и все. The dog is walking on four legs. You're
Walking on two legs, that's all. Собаки ходят на четырех ногах, вы на двух, и все. Otherwise, there's no difference between you and a dog. Но так особо большой разницы между вами и собакой нет. Sometimes they teach a dog how to dance. You've seen in the television they teach a dog how to dance on two legs. Мы можем даже видеть, как по телевизору собак даже учат танцевать на двух ногах. They put a little hat on him, you know, and he dances on two legs. You've seen on television? Да, вы видели по телевидению в шоу различных собак и танцуют на двух ногах и на голову надевают что-то там. So don't be a dancing собака. То есть не будьте такими танцующими собаками. Become devotee of Krishna. Останьте с преданными Кришны. As I've seen in your city of Kaliningrad, it is simply all dancing dogs here. И здесь вот, находясь в Калининграде, мы видим, как много здесь просто dancing собакас. Танцующих собак. Собака лока. Собака лока. So don't be one of the local собакас. Так что не будьте одной из этих местных собак. Become actual human being. Станьте просто истинным человеческим существом. Take to Krishna consciousness. Примите сознание Кришны. Revive your lost loving relationship with God Himself, Krishna. Восстановите свои утраченные любовные взаимоотношения с Верховной Личностью Господа Кришной. Take the instructions of a bona fide spiritual master. Примите указания, наставления истинного духовного учителя. He is a self-realized soul. Он сам осознавшая себя душа. He can train you how to easily achieve the perfection of existence. Он может обучить вас, как очень легко можно достичь совершенства своего существования. Simply have to take his instructions seriously, that's all. Просто приняв его указания, его наставления очень серьезно. Do not think that the spiritual master is an ordinary man. И никогда не считайте, что духовный учитель — это обычный человек. That he sleeps and I sleep. Что он спит и я сплю. He drinks water and I drink water. Что он пьет воду и я пью воду. He eats and I eat. Что он ест и я ем. Therefore, there's no difference. Поэтому нет никакой разницы. Do not make that mistake. Не делайте такую ошибку. The spiritual master is the external manifestation of the super soul. Духовный учитель является внешним проявлением сверхдуши. You have, the disciple has to take his instructions as the very life and soul. И ученик должен принять его указания как свою жизнь и душу. There may be many spiritual masters. Может быть много духовных учителей. But I'm obliged to my spiritual master. Но я обязан и принял на себя обязательство следовать своему духовному учителю. Just like there are many husbands. Подобным образом, как есть много мужей. So who does the wife have to serve? All the husbands? И разве жена она должна служить всем мужьям? No, she is obliged to serve her particular husband. Нет, жена она обязана служить непосредственно своему мужу. Not that she becomes the wife of all the husbands. Это не значит, что она становится женой всех мужей. So the disciple belongs to his or her spiritual master. Поэтому ученик он принадлежит своему духовному учителю. Of course, we serve all the spiritual masters. They are siksha gurus. Конечно же, мы принимаем всех духовных учителей как своих шикша гуру. Anyone who gives me the same instructions as my spiritual master, he is also guru. Каждый, кто дает мне такие же наставления, которые соответствуют наставлениям моего духовного учителя, также является guru. He is called siksha guru. Его называют шикша гуру. But it's not that I can follow my siksha guru and disobey my diksha guru. Но это не так, что если я буду следовать своему шикша гуру и следуя ему, я нарушу. My diksha guru is special. Нарушил указания моего дикша гуру. He is the one who has taken my karma. Дикша гуру является особым для меня, поскольку he именно он забирает мою карму. Agreed to liberate, personally liberate me from the cycle of birth and death. Поскольку именно он согласился освободить меня из этого круговорота рождения и смертей. He is the one who is going to take birth again if I don't make it in this lifetime. И именно он будет вынужден принять новое рождение, если я не достигну совершенства в этой жизни. He will take birth again to save me in my next lifetime if I don't make it in this lifetime. И он
примет рождение в следующей жизни для того, чтобы в следующей жизни освободить so меня, если я не освобожусь в этой жизни. Поэтому дикша-гуру это не просто какой-то еще один гуру. He is your savior. Это именно та личность, которая освобождает And вас. You owe everything to him. Которая спасает вас, и вы полностью принадлежите ему. Whatever instructions he gives you, you must take that into your heart and embrace it as your very life and soul. И все наставления, которые он дает вам, вы должны полностью их поместить в свое сердце и обнять их там. Just like Srila Prabhupada took the order of his spiritual masters, his very life and soul. Подобно тому, как Шрила Прабхупада принял наставление своего духовного учителя как свою жизнь и душу. Шрила Прабхупада took sannyas from a different guru than from a god brother, and he took it from Keshava Maharaj. Например, Шрила Прабхупада принял саньясу у другого гуру, у своего духовного брата, у Кешава Махараджа. Then he treated Keshava Maharaj equally with his spiritual master? No. Но разве благодаря этому он относился к Кешава Махараджа подобным же образом, наравне как к своему духовному учителю? Нет. Prabhupada never told us to put Keshava Maharaj on the altar. Шрила Прабхупада никогда не помещал Кешава Махараджа и не поклонялся ему на алтаре. So the initiating guru, he is very special. Таким образом, ваш инициирующий гуру является, занимает самое главное место в вашей жизни. He is our connection with Srila Prabhupada and all the previous acharyas. И именно он является тем связующим звеном между вами, Шрила Прабхупадой, и всеми предыдущими ачарьями. So we must always have that very special place in our heart that let my guru come and live in my heart. И поэтому необходимо выделить самое важное и особенное место в своем сердце и поместить туда своего духовного учителя и все его наставления. Just as my spiritual master has allowed me a place of residence in his heart, I also allow him that prime place of residence within my heart. Именно потому, что духовный учитель позволил мне занять особое место в его сердце, именно поэтому также я должен выделить особое верховное место в своем сердце своему духовному учителю. Now someone may question, why all this thing about guru anyway? You know, why are you emphasizing guru so much? Кто-то может утверждать, а зачем тогда, зачем вообще так много сильно и так часто подчеркивать значение гуру? I mean, I can just chant Hare Krishna. I don't need a spiritual master. Я же могу просто повторять Харе Кришна. Мне не нужен духовный учитель. But what does it mean to be Krishna conscious? Но что же означает быть сознающим Кришну? It means to follow the orders of Krishna. Это означает следовать наставлениям Кришны. And what does Krishna say? Что же Кришна говорит? In the Adi Purana. В Ади Пуране. Yeme bhakta jana parato, no me bhakta shtate janaha. Mad bhakchanam chaye bhaktas te me bhakta tamamata. My dear Arjuna, son of Prita, Krishna the говорит, one who is my devotee. Krishna говорит в Ади Пуране, мой дорогой Арджуна, сын Притхи, тот, кто... No me bhaktas. Тот, кто утверждает, тот, кто утверждает, что он является моим преданным, не является моим преданным. You may say, what is this? Krishna says, the one who is my devotee is not my devotee. What's he talking about? Может подумать, как это, что это такое? Кришна утверждает, что тот, кто является моим преданным, не является моим преданным. Что это такое? Krishna then explains. Но Кришна объясняет дальше. He says, but the one who is the devotee, my devotee. Но тот, кто является преданным моего преданного. He is my devotee. Он как раз и является моим преданным. So if you realize that you want to be a devotee of Krishna. Таким образом, если вы осознаете тот момент, что вы хотите быть преданным Кришне, то есть только один путь, как можно достичь этого уровня. You have to become the devotee of Krishna's devotee. Нужно стать преданным преданных Кришны. And actually, that makes it easy. И в действительности это очень делает все простым. Простым. How many of us can directly see Krishna right now? Как непосредственно мы сейчас можем лицом к лицу увидеть Кришну? You have to be a pure devotee to do that. Нам же нужно быть сейчас уже чистым преданным. So how do you make a relationship with someone you can't even see yet? А как вы можете установить взаимоотношения с тем, кого вы даже не видите? Krishna is very kind. Но Кришна очень добр. That Lord that we're not pure enough to see yet. Он позволяет нам, несмотря на то, что мы не способны видеть его. He appears in a form which is visible.
Он проявляется перед нами в той форме, которая становится видимой для нас. That form is the spiritual master. И эта форма — это форма духовного учителя. It's not that the spiritual master is God. Это не так, что духовный учитель является Богом. But he is as good as God. Но он также хорош, как Бог. Because he has the power to give God to you. Поскольку у него есть могущество, у него есть сила дать Бога вам. So what do I have to do to qualify to get God from the spiritual master? И в чем же квалификация духовного учителя дать вам Бога? That's described in the verse we studied. Как раз именно это описывается в тексте, который мы сегодня изучаем. If you want to get God from the spiritual master. Если вы хотите получить Господа от своего духовного учителя, you have to inquire submissively. Вы должны смиренно вопрошать его and render service. И выполнять служение. Sometimes people inquire from the spiritual master. Иногда люди спрашивают духовного учителя, because they want to defeat him. Поскольку они хотят победить его. They ask a question. Они задают вопрос. And then they tell the spiritual master that you did not answer the question properly. И также потом они говорят духовному учителю, чтобы он неправильно немножко ответил на вопрос. That is called challenging mood. Это называется настроение вызова. If you have a challenging mood, better do not approach the spiritual master. Если у вас есть это умонастроение, то лучше даже не обращаться к духовному учителю. You're not qualified to get his mercy. Поскольку вы не квалифицированы получить его милость. But if you're willing to approach him in all humility. Но если вы желаете обратиться к нему со всем смирением, then you can receive his mercy. Тогда вы способны будете обрести его милость. Actually, it's not his mercy. Но в действительности это не его милость. It's the mercy of Krishna. Это милость Кришны. He's simply the DHL man for Krishna, that's all. Он просто почтальон Кришны, вот и все. So in this way, if he will take advantage of Guru and Krishna, таким образом, для того, чтобы получить благо от Гуру и Кришны, your life will become perfect. Таким образом, сможете получить благо от Гуру и Кришны, и ваша жизнь станет совершенной, и вы будете переполнили любовью всю, каждую минуту, и никаких беспокойств, никаких запутанностей. No more discombobulation. I knew you couldn't do that one. It's a fancy English word meaning someone is completely disoriented, discombobulated. Да, и никакой дезориентации. Completely disoriented and confused. Да. No more discombobulation. Да, никакой дезориентации. You'll be cool-headed. То есть у вас будет холодная голова. You'll be full of knowledge. И вы будете полны знания. You'll be overflowing with love. И вы будете переполнены любовью. You'll be ecstatic 24 hours. И вы будете в экстазе 24 часа. And you'll know what you're doing. И даже вы будете знать, что вы делаете. On the order of your spiritual master and Krishna. По указанию своего духовного учителя Кришны. You'll have a mission on this planet. И у вас будет миссия на этой планете. To enlighten the poor suffering souls of this world. Воодушевлять и просветлять страждущие обусловленные души на этой планете. And this way you will live the exciting life. И таким образом вы будете жить of a spiritual revolutionary. Очень захватывающую жизнь духовного революционера. More powerful than Lenin. Более могущественного, чем Ленин. So I can ask now if there's any questions. Итак, я сейчас бы хотел бы услышать от вас вопросы, ваши вопросы. Когда человек выбирает духовного учителя, и он принимает инициацию. Что ожидается от такого ученика? Что духовный учитель ждет от ученика? Какие обязанности ученика? Что ждет духовный учитель от ученика своих? Что требуется? What spiritual master wait from the disciple after initiation? That's the question. You understand the question? Yes. What guru after the initiation? What guru Maharaj waiting from his disciple? Oh, what's he expecting? Expecting. Oh, okay. Expecting. What does the spiritual master expect from his disciples after initiation? It's very simple. He wants the disciples to
follow his instructions. Это очень просто. Он ожидает, чтобы что его ученик будет следовать его наставлениям. And the most important instruction is they should fulfill their initiation vows of chanting at least 16 rounds every day of Hare Krishna Japa Mala on their Japa beads. И самое главное из всех наставлений — это один из обетов, который он дает при инициации, повторять 16 кругов на своих четках, на джапамале. That they should strictly avoid illicit sex, meat eating, intoxication and gambling. And также строго следовать четырем регулирующим принципам. And they should cultivate Krishna consciousness. И все это поможет культивировать сознание Кришны. Yena tena prakarena mana krishne naveshayet sarvavidhi nishaya shur etayor eva kinkara. This is the statement of the Bhakti Rasamrita Sindhu. One should fix his mind on Krishna by any means. Утверждается в Бхакти Расамрита Сингху, что человеку следует сосредоточить свой ум на Кришне любыми способами. All the rules and prohibitions of the scriptures are the servants of this principle. И все правила и предписания и запреты являются слугами этого указания. So, Maharaji, therefore, the most important thing is you must keep your mind always fixed on Krishna. Поэтому, Матаджи, самым главным указанием является указание сосредоточить свой ум на Кришне. When you wake up in the morning, think of Krishna. Когда вы утром пробуждаетесь, думайте о Кришне. When you go about your activities, always be thinking of Krishna. Когда вы выполняете свои действия, какую-то деятельность, всегда думайте о Кришне. Just like your t-shirt says, don't worry, be cool. Как, например, ваш учитель говорит, не... So what does it mean, don't worry, be cool? Как на майке, да, написано, не беспокойся, остынь. It means to always be Krishna conscious. Это означает всегда быть сознающим Кришну. So in this way, if you will always remember Krishna and never forget him, then you will be, your spiritual master will be very, very pleased with you. Таким образом, если вы всегда будете помнить Кришну и никогда не будете его забывать, то ваш духовный учитель будет очень и очень доволен вами. And when your spiritual master is pleased, и если духовный учитель доволен, удовлетворен, you're gonna be smiling all day long. Он будет улыбаться целый день. Even when you're in a serious, sober mood, within your heart you'll be smiling. Даже если внешне он будет, у него будет очень серьезное настроение. Because you're always thinking of Krishna. Он все равно в сердце будет улыбаться, поскольку вы всегда думаете о Кришне. That beautiful blue cowherd boy. О этом прекрасном мальчике голубого цвета. Who's standing on the bank of the Jamuna at Keshigat. Который стоит на берегу Ямуны у Кешигата. Casting sidelong glances. И бросает очаровательные взгляды. Placing his flute to his lips. Удовлетворяет флейту своими губами. Which seem like newly blossomed spring twigs. И он похож на молодого, сияющего голубого павлина. With his beautiful threefold bending form appearing to be very bright in the moonlight. His beautiful threefold bending form. Он в этой удивительной форме, изогнутой в трех местах, appearing to be very bright in the moonlight. Является в очаровательном виде при свете луны. So in this way, if you will take Krishna into your heart. И именно таким образом поместите Кришну в свое сердце. Accept him as your eternal master. Примите его как своего вечного учителя. Your spiritual master will be so pleased with you. И тогда ваш духовный учитель будет необычайно удовлетворен вами. He will shower upon your head unlimited oceans of mercy at every minute. И он снизошлёт на вашу голову безграничное число благословений и милости. Any other questions? Еще вопрос. Ну, считается, что
Гуру видит прошлое, настоящее и будущее. То есть, принимая ученика, гуру видит, он в этой жизни достигнет освобождения. И если вот он видит, что он не достигнет, и он принимает его все равно, значит, он сознательно знает, что он будет еще приходить за этим, за этой душой. Получается так или... It is said that spiritual master sees the future, and when he accepts the disciple, he can see does disciple become Krishna consciousness or not. Why spiritual master accept the disciple who doesn't make. So the question is, if the spiritual master has the vision of seeing who will make it in Krishna consciousness and who won't, why would he accept someone that's not going to make it in Krishna consciousness? The answer is that ultimately every disciple will make it. Ответ заключается в том, что в конечном счете каждый ученик рано или поздно достигнет этого совершенства. It may take some time. Но это может занять немножко больше времени. It may even take a few lifetimes. Это может занять даже несколько жизней. But every disciple of the spiritual master will eventually make it back to Godhead. Но каждый ученик, которого принял духовный учитель, рано или поздно достигнет совершенства, вернется обратно домой к Богу. It may be a lot of hard work for the spiritual master. Конечно, это может быть займет для духовного учителя больше усилий, то есть много работы. The stubborn ones, you know, who don't want to give up their anartas. The stubborn ones who do not want to give up their anartas. That's hard work for the spiritual master. То есть препятствие это, когда ученик он не хочет оставлять свои анартхи, это определенная работа для духовного учителя. Why would the spiritual master then take on all these headaches, all these burdens? Ну, мы можем так даже сказать, а почему бы духовному учителю не забрать все вот эти трудности, всю эту головную боль, все эти проблемы? Шрила Прабхупада calls this labor of love. Точнее, зачем ему брать это все на себя, все эти трудности? Like you tell the mother, oh, this child is causing you, is tormenting you so much. Неправильно перевел. То есть люди могут говорить, а зачем тогда духовному учителю брать на себя все эти трудности, эту головную She's боль? She's keeping you up all night, screaming. Но это называется бременем любви. Here, I'm just going to steal your child, kidnap your child, relieve you of this burden. Подобно матери, которая берет на себя все вот эти заботы, эти тяжкие заботы, любви своим ребенком. Well, the mother wants to give up her child, no. Но разве мать, она оставит своего ребенка ни за что? Even though it's an austerity to take care of that child, it would be even a bigger austerity to lose the child. Даже если это потребуется, потребует от нее очень больших каких-то аскез, каких-то усилий, тем не менее, она не пойдет на то, чтобы потерять своего ребенка. Подобно тому, как мать любит своего ребенка, точно так же духовный учитель любит своих учеников. И он чувствует огромную любовь и привлеченность к каждому из своих учеников. He sincerely has compassion. He wants to save them. И он искренне обладает состраданием и стремится освободить их. In this way he becomes the most he becomes very very dear to Lord Krishna. И именно благодаря этому он становится очень и очень дорог Господу Кришне. The one who takes the greatest burden upon himself for delivering the fallen conditioned souls, he gives the greatest pleasure to Krishna. И поскольку он берет на себя величайшую задачу освободить обусловленную душу, то он обретает величайшую милость и благословение Господа Кришны. The spiritual master, he wants to please Krishna. Таким образом, духовный учитель он хочет удовлетворить Кришну. Therefore, to please Krishna, he takes so many disciples. He takes the headache of so many disciples. И поэтому для того, чтобы удовлетворить Кришну, он берет на себя эту головную боль, освободить так много учеников. Any other questions? Еще есть вопросы? Скажите, пожалуйста, по какому принципу гуру выбирает имя своему ученику?
И что становится с именем по окончанию, когда ученик оставляет тело? Он с этим именем переходит в новую жизнь? Mataji asked how Guru chooses a name, spiritual name for his disciple. How does the spiritual master choose a name? That is a special, that's between him and Krishna. Ну, это какая-то такая тайная, особая вещь между Гуру и Кришной. And second part of the question, what will be with this name when disciple return back to the Godhead? So, will the disciple keep that spiritual name when the disciple goes back to Godhead? Because actually in the spiritual world, we already have our identities there. В действительности, в духовном мире у нас у всех есть свое духовное тождество. So, well, one completely would say, okay, that's no longer me, I'm no longer Sankarshan Das. No, one will always keep that spiritual name as a special treasure. То есть, если у нас есть духовное тождество в духовном мире, это не означает, что когда мы вернемся в духовный мир, то мы уже не будем пользоваться этим именем. Нет, это будет для нас как особым таким даром. Actually, we see that great personalities, they have more than one name anyway. В действительности мы видим, что у всех великих личностей есть больше, чем одно имя. They're not limited to one name. Они не ограничены одним именем. Look at Advaita Acharya, for example. Давайте, например, посмотрим на Адвайту Ачарью. What is he also called? Как его еще звали? Who knows what Advaita Acharya is called? Камалакша. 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 There's another name. There's another one, Ситапати. Еще одно имя Камалакша, Ситапати. The husband of Sita. Муж Ситы. So great personalities, they have many names. It's one of the opulences of being a great personality. Таким образом, у великих личностей есть много имен, и это достояние великих личностей, то, что у них не одно имя. So that initiated name, that's a very special treasure for the disciple. He keeps that eternally. Even in the spiritual world, he'll remember that name. Поэтому то имя, которое вы получаете при инициации, это является вашим особым сокровищем, и оно с вами сохраняется даже тогда, когда вы попадаете в духовный мир. He'll remember his spiritual master. His spiritual master will be there, and he'll always remain the humble disciple of his spiritual master for all of eternity. И духовный учитель также там будет присутствовать, и вы всегда будете сохранять отношения со своим духовным учителем, смиренным, будучи смиренным слугой своего духовного учителя. What is the proof? А где доказательство? В чем доказательство? Srila Prabhupada said, we'll have another ISKCON in the spiritual sky. Srila Prabhupada сказал, у нас будет еще один ISKCON в духовном мире. So now here we are, ISKCON Kaliningrad. Сейчас у нас здесь ISKCON Калининград. So we can remember in Golok, we can remember we can sit on the bank of the Jamuna in Golok and remember our ISKCON Kaliningrad days. И когда мы вернемся на Голоку, будем сидеть на берегу Ямуны и будем вспоминать наш Калининградский ISKCON. We can all be there in our original eternal forms, remembering how we were back there in Kaliningrad. И мы будем все в своих изначальных духовных формах и вспоминать, как мы были тогда в Калининграде, в ISKCON. Having this discussion. И у нас будет... We'll all remember this discussion. И мы все будем помнить это обсуждение. Next question. Следующий вопрос. Yeah. Скажите, пожалуйста, сейчас много литературы, и в некоторой литературе пишется, что есть некоторое количество людей без душ, то есть как тела просто физические на Земле присутствуют. Или же абсолютно все люди имеют души? Mataji says that in some literature she reads that some people doesn't have spiritual soul. Does it so? So she has read in some literature that certain persons don't have a soul. Well, person means soul. Хорошо. Личность как раз и означает душа. The mannequins in the department store don't have souls. That's a fact. The mannequin in the department store, they have a statue and they dress it up in the clothes.
То есть личность человека, он, это и означает душа. А вот манекены, вот различные там вот... The mannequins don't have soul. Не имеют души. But any person who can think and speak and act and do things, they have a soul. Но любая личность, которая может думать, говорить, действовать, она обладает душой. The soul is the activating principle. Душа является именно, она является активным, активизирующим принципом. Were it not for the presence of the soul, it would just be a dead body riding on the ground. Без присутствия души тело, оно просто будет лежать мертвым на земле. Do you know how hard the heart works within the body? Например, вы знаете, как работает сердце в теле? Pumping constantly for years, pumping. То есть оно постоянно, в течение многих лет качает. Where does the heart get all that energy? Качает кровь. Откуда же сердце берет энергию? To constantly pump like that for 80 years. Постоянно, 80 лет, that's без остановки, качает. There's no soul present, the heart won't pump. Откуда она берет энергию? Она берет энергию из души. The lungs won't breathe. Как только душа покидает сердце, она сразу перестает качать. The eyes won't see. The tongue won't taste. The belly won't digest. There'll be no motion, just be a dead lump. Как только душа покидает, тело не может дышать, оно не может слышать, оно не может видеть, оно не может переваривать пищу, оно не может испытывать каких-то эмоций, like оно мертвое. Baby is born dead. Как, например, если ребенок рождается мертвым. There's no soul. Там нет души. The soul was there in the beginning, that's how the body formed, but the soul left before birth. Душа там была в плоде ребенка, если бы ее там не было, то не происходило бы роста. So wherever there is a person, но она покинула до родов это тело. A conscious person. Таким образом, soul must be present. Если мы видим личность, сознающую Кришну, сознающую личность, то там должна быть душа. In other words, that book was wrong. А другими словами, те книги, которые об этом пишут, они не. It was not an authorized Vedic literature. Они ошибаются. Yeah. Это не авторитетная, не ведическая литература. Next question. Следующий вопрос. Here we have only women asking questions. Сегодня у нас вопросы задают только женщины. According to Vedic culture, the men are more intelligent than women, but it looks like the women are becoming more intelligent now than men. Но в соответствии с ведической цивилизацией, культурой, мужчины считаются более разумными, dull, чем женщины. Но здесь мы видим, что женщины больше задают вопросы, чем мужчины. Yeah, okay. В лекции вот говорилось о том, что вот тот, кто бросает вызов, атеист бросает вызов, что я Бог, да, то есть и вот аргумент такой, что тогда все должны быть равны, да, если вот были бы все боги, то все были бы равны. Не, он бросает вызов, что Бога нет. А что Бога нет, мы все равны. Но атеист может подумать, что я совершу аскезы, и тогда получу все эти совершенства, все эти достояния. Вот, то есть вопрос в том, что аскеза является вот причиной, то есть атеист думает, что причиной совершенства является аскеза. И я совершу аскезы и получу все эти достояния. The question is that atheist can say that God doesn't exist. Yeah. Everyone is equal. But if I made some austerities, I become powerful. That is why the austerities penances are the source of this opulence. Yes. So yes, by undergoing austerities, one does become powerful. That's a fact. Okay. So what's the question? А в чем вопрос?
Это аргумент атеиста, что я совершу аскезы или получу. Может ли он стать Богом? То есть совершил аскезы и приобретя все богатства и достояние. Есть философия, что Богом можно стать в результате аскезы. That is the philosophy of the atheists, that they can become a god by the austerities. By the austerity. Yeah. So by one's own austerity, one can become very powerful. Why is it then, though, that two people who are both doing austerities? Если взять двух людей и оба совершают аскезы, one becomes more powerful than the other. Все равно кто-то станет более могущественным, чем другой. Why is it that two men who are working equally hard to make money, one becomes a millionaire and the other is still a daily worker? Почему оба человека тяжело трудятся в поте лица, один становится миллионером, а другой остается просто бродягой? Even if everyone's doing austerity, still somebody comes out more powerful and somebody comes out weaker. That's a fact. Даже несмотря на то, что кто-то может совершать одинаковое количество аскез, кто-то становится более могущественным, чем другой. For the atheist to be correct, everyone would have to be equal, even after undergoing all the austerities. Everybody would have to have the equal amount of everything. Таким образом, атеисту для того, чтобы быть правдивым в своих утверждениях, даже несмотря на то, что совершают все аскезы, у всех должно быть равенство во всем. Whether it's by austerities or by whatever means, we see that people have different degrees of power, beauty, etc. Несмотря на аскезы или на что-либо другое, мы все равно наблюдаем, что у всех людей в равной степени есть наличие или отсутствие вот этих достоинств. So this argument does not defeat the theistic position. Поэтому вот этот аргумент, он не защищает атеистическую позицию. Some people are can more easily perform austerities than other people also. А также некоторым людям намного легче совершать аскезы, чем другим. It's like some people can easily rise early in the morning for Mangal Arati every day. Например, некоторым людям намного легче вставать на Мангал Арати рано утром. For some people, it would take the whole Russian army to get him out of bed. А кому-то нужна вся русская армия, чтобы его подняли на Мангал Арати. So that doesn't feed the atheist. That doesn't fit the theistic argument. Поэтому это вообще не аргумент. Because even after undergoing all austerities, still they have different degrees of opulences. Потому что даже все самые лучшие аскезы, они все равно приводят к разной степени, к разному количеству вот этих достояний. Anything else? Еще есть вопрос? Когда следует принять инициацию гуру, попросить инициацию? Когда уже чувствуешь, что полностью предался и нет никаких сомнений? Или вот принять инициацию гуру и потом уже развивать с ним отношения и предаваться? Может, электрический запас одновременно послать со своим вопросом? Сам, да, как сомневаться на английском? Да. А? Я только с английским языком. Да? Да. Ты начинай переводить. В какой момент нужно попросить инициацию гуру, когда уже предался инициации? When we should ask the initiation from guru, when we have already installed the relationship with guru, or after? Да? Когда ты полностью уже предался гуру, или когда, или сначала получить инициацию, а потом развивать с ним отношения? По частям просто скажи. So what's the question? The question is now when it is right to take initiation from spiritual master, when we have completely surrendered to spiritual master and have the relationship with spiritual master, and we have no doubts, or first of all we have to get initiation and then Develop our relationship. So the question is, when should you get initiated? Should you first develop the relationship and then get initiated, or you should get initiated for developing the relationship? That's the question.
Ну, Махарадж на английском сказал вот вопрос, правильно ли он понял, да. The answer is that relationship is dynamic. А ответ заключается в том, что отношения динамичны. Relationship is never stays the same. It always gets deeper and deeper and deeper. И отношения, они никогда не остаются на одном уровне, они всегда углубляются, всегда становятся глубже, глубже и глубже. If you want to say, first of all, let me have a perfect relationship and then I'll get initiated. Если, например, вы скажете, давайте сначала я достигну совершенства, буду иметь совершенные отношения, а потом получу инициацию. You're never going to feel you have a perfect relationship with your spiritual master. То вы никогда не достигнете этого состояния, что вы будете чувствовать, что у вас совершенные отношения с духовным учителем. You're always going to feel I have a long way to go to have a perfect relationship with my spiritual master. Вы будете всегда чувствовать, что мне еще очень далеко до совершенных отношений с духовным учителем. I've been a disciple of Prabhupada for 40 years. And I still feel I have a long way to go in my relationship. Я, например, ученик Шрилы Прабхупады уже почти 40 лет, и до сих пор чувствую, что мне еще очень далеко до отношений. Поэтому, если будете ждать совершенных отношений, don't do that. То вы никогда этого не сделаете. Take initiation so that you can make your relationship perfect. Поэтому примите инициацию для того, чтобы вы смогли сделать, достичь совершенных отношений. I'm just thinking back now to that very moment when I accepted Prabhupada in my heart as my spiritual master. Я, например, сейчас вот вернулся к тому моменту, когда я принял Шрилу Прабхупаду в своем сердце как своего духовного учителя. I was certainly a million miles away from perfection when I did that. И я сейчас понимаю, что я нахожусь в миллионах миль от совершенства, but it was a matter of love. Чтобы достичь этих отношений. Но это вопрос любви. I could understand that there was nothing more beautiful and wonderful than loving Srila Prabhupada. Но я понимаю, что нет ничего более прекрасного и замечательного, чем любовные отношения Шрилы Прабхупады. So I became a disciple as an expression of love. И я стал учеником Шрилы Прабхупады из проявления любви. I wanted to show Prabhupada that I was dedicated to him. Я хотел показать Шриле Прабхупаде, что я предан ему. That I loved him as being more dear than and more special than anyone in my whole life I'd ever met before. Что я люблю его более чем кого-либо на свете, что он очень-очень дорог мне. In that way I took my initiation. И таким образом я принял инициацию у Шрилы Прабхупады. So one understands this person is a bona fide spiritual master. Таким образом, когда человек понимает, что эта личность является истинным духовным учителем. I understand he loves me very dearly. And I want to reciprocate that love that he's giving me. И когда я осознал, что он очень глубоко любит меня, и для того, чтобы ответить взаимностью. Therefore, let me offer myself to him as his eternal disciple. И чтобы ответить взаимной любовью, я принял решение предложить себя как ученика Шрилы Прабхупады. That's the proper mood for taking initiation. Вот таков правильный дух, правильное настроение для принятия инициации. So, we have another class tomorrow at what time? Итак, у нас завтра утром будет еще один класс. Всем 7:30. Everyone come back tomorrow morning at 7:30. We'll continue. Так что приглашаем все. And then after then there's a program tomorrow afternoon at the his center at 5 o'clock. All right. 5:15. All right. And then another, okay, very good. Then so we're very happy to see you all engaged here in Krishna consciousness movement. Итак, мы очень счастливы видеть всех вас здесь, занятых в движении сознания Кришны. Take this Krishna consciousness as the dearmost thing in your life. Примите, пожалуйста, сознание Кришны как самое дорогое в вашей жизни. Give your heart to Krishna. Отдайте свое сердце Кришне.
Give up all your anxieties. Но оставьте все свои беспокойства. Hare Krishna. Hare Krishna. Jai. Jai.